Маленького Мария, 5 лет. Стихотворение «Нет войны» Сергей Михалков. Спать легли однажды дети, окна все затемнены, а проснулись на свете, в окнах свет, нет войны. Можно больше не прощаться, на фронте не повозать. С фронта возвращаться, герои будем ждать. Растут травы, танцы, на местах боевых боев. С каждым годом хорошее, станут сотни городов. И в хорошие минуты вспомнил ты, вспомнил я. Как от фразы «Полчись», путых отсели мы твоя. Вспомним все, как мы дружили, как пожалуй мы тусили. Как у нас в крыльце молоком полным поили, посидев свой от пыли утомленного бойца. Не забудем тех героев, что лезают в земле свой. Жизнь отдав на поле боя, за народ, за нас с тобой. Слава нашим генералам, слава нашим адмиралам и солдатам ледовым, бесам, правым, конным, закаленным, утомленным. Слава павшим и завым. От души спасибо им.